Я дука Родион. я создал игру Counter-Strike. А суть игры? Суть игры в том, чтобы убить противника раньше, чем он убьет меня. Понятно. Но это не так-то просто, как на первый взгляд. Там все очень быстро происходит, и у противника много жизни. можно ездить и пытаться в него попасть вы с противником играете на одном уровне все очки и уроны и жизни у вас одинаковые ну и как я говорил тут не так просто победить вот так вы видите, я проигрываю еще я сделал, чтобы можно было прыгать, если критическая ситуация, там, в угол куда-то заехал. Ну, а, это хижина. Надо было, наверное, просто создать противника. Я сделал родителя, а потом сделал хижину, чтобы она сделала такого же байкера. Но это не важно. Главное, что нужно его убить.